Дякую, що ви залишаєтеся з нами на телеканалі Київ? У нас з вами сьогодні вівторок, 14 жовтня, свято Покрову ще раз всіх вас вітаю. А другий блок у нас з вами традиційна порада лікаря. І сьогодні, як перед рекламою зазначила, будемо говорити про лікувальні властивості. Каштану, а ще можемо обізначити нашу тему таким чином: каштан корисні властивості на варті нашого здоров'я. Кінський каштан взагалі давно використовується в народній медицині для лікування різноманітних захворювань, зважаючи на його приголомшливих цілющі властивості. Проте офіційна медицина визнала її лікувальний ефект відносно недавно. Замить гість у нашій студії розповість: а що можна зробити з кінського каштану? Євген Сонічев, лікар народної нетрадиційної медицини Київського міського центру здоров'я у нас у студії 223-09,71. Прямий ефір продовжується. Коли до нас приходить Євген Іванович, ви дуже часто йому телефонуєте і раді його бачити. Ну, так само, як і ми раді бачити. Нас завжди весело стає в ефірах. Ми вже чекаємо. Сьогодні все про каштан, але. Хочу, щоб всі запитання були про каштан, але якщо є дуже нагальна потреба запитати про якусь лікарську рослину, дуже єдино коротко говорить. Чекаємо вже всі ваші запитання 223 71 Ще раз нагадаю у нас у студії Євген Сонішев, лікар народної нетрадиційної медицини Київського міського центру здоров'я. Рада вас бачити. Здравствуйте. Ти сказала, що за мить покажемо і розкажемо, що можна зробити з каштаном. Тепер дивлюся на оці такі коричневі кульки. Думаю, mm -hmm. що з них можна зробити? Якби так можна було взяти, коли головний більший мигрань прикласти до скронь і ніби все пройде, але я не думаю, що каштан настільки має властивості, що можна так його використовувати. Лейла, ну ви, ви просто смотрите в воду і дійсно абсолютно правильно називають, що каштан дійсно допомагає від головної болі, mm -hmm. особливо жінкам. Я, например, в своей практике очень часто назнач... назначаю каштан именно при этой патологии. Угу. Почему? Потому что мигренеподобные боли, они сопровождаются спазмами и застоями крови в головном мозге. А у каштанов есть такая особенность. Они, с одной стороны, укрепляют сосудистую стенку, с другой стороны, они улучшают реологические свойства крови. То есть кровь становится более жидкой. И, собственно, начинает легче течь и сочетание, скажем, успокаивающих средств, вот каштана и еще некоторых других ну, снимает вот действительно и... головные хронические головные боли у женщин. И вы абсолютно Право. А що в ньому такого є властивості, які в ну, Просто ми якось звикли там. Я не кажу зараз про французькі, які там готують страви. Це інша історія. Ну, Але... Я ж знаю, я про це кажу, каштан, це інша історія. А... а в цьому що ще такого а, Ну, зовні? Дайте подивлюсь. Зараз така погода, шановні глядачі, ще до кінця тижня триватиме так зване Бабине літо. Це люди думаю, як Бабине літо? Вы же у нас такой нетрадиционная медицина, может у вас какой-то нетрадиционный подход? Чему бабы на лето? Ну давайте все-таки на каштаны перейдем. <свят> ну все, я зрозум. ну Думаю, уже как-то повязано. Так, жартую. А в отношении а, каштанов я могу лікували? сказать следующее, что <свят> это, наверное, одна из немногих растений, которые я употреб... ну, рекомендую употреблять людям, даже их не употребляя. То есть их можно использовать с лечебной целью, даже не используя вовнутрь и, и наружу. Угу. То есть даже вот э, вы держите в руках, это уже лечебный эффект. Уже лечебный эффект. И даже если вы перебираете как четками, там, два угу. каштанчика, то у людей, страдающих артритом, угу. это оказывает свой положительный эффект у тех людей, которые страдают нервными расстройствами. Вы, вот, да, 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 вы абсолютно правы. Да? То есть вот, вот, да, то, что вы делаете, это хороший лечебный эффект. И всем телезрителям я рекомендую это делать. Но только с единственным условием: берите только свежие каштаны. Вот Прошлогодние, снижение, да, не только, свеж... только сор... mm -hmm. сорванные, скажем так. Прошлогодние они обладают значительно меньшим действием поскольку они уже ну, старые и энергию излучают значительно меньше. Но ну, вы знаете, что практически ну, очень многие пожилые дамы пользуются каштанами каким образом? Просто собирают и рассыпают их под кровати. Я считаю, что это очень, это очень хорошее средство. И ну, такие вещи, как геопатогенные зоны, то есть они гармонизируют пространство каштана. У меня есть даже знакомые, которые думаю, делают подушки из... что у нас так гармонийно из... стало в студии. А? Гармонийно стоял в студии. Да, да, да. Вы не смейтесь, но на самом я деле это происходит. Себя... И даже если вот вы, вы по поберебирали эти каштаны, вы кладите их в карманы, пусть они будут вами, с вами в течение дня. И когда у вас происходит что-то, ну что-то непонятное, что-то какие-то возникают вопросы, да? не обязательно, то есть какое-то затруднение в вашей да. жизни достаньте и просто поперебирайте, и вы увидите, что несколько э, все из изменится. Слушай, да? Да, ну классная штука, правда. А мы так а, нехтуем и надеемся. Кроме того, э, а каштаны. А я звони, вы сейчас да. продолжите хочуть да. вы в эфире да да день такой вопрос сейчас вроде бы сбор э -э, на пунктах приемных э -э, в киеве каштанов а вопрос такой можно ли внутрь э -э, принимать каштаны которые собраны в черте города выхлопные газы и так далее так где что -то? в черте города ни в коем случае ни, ни каштаны ни кору каштанов ни цветы каштанов э -э, принимать нельзя те что растут э -э, в черте города вы можете, конечно, принять, я не могу вам это запретить, но знаете о том, что количество тяжелых металлов будет просто, скажем, это. токсическое действие будет преобладать над терапевтическим. Сдавать, но в городе вы можете собирать каштаны именно с той целью, о которой мы говорили, то есть для того, чтобы использовать как ну, биогенное такое средство, нормализующее пространство. А кроме я... того, uh -huh. каштаны используются, ну, кроме лечения головных болей, они используются при патологии э, вен нижних конечностей. То есть это расширение вен, Варикоз. Это э, варикозное расширение mm -hmm. вен, это э, тромбофлебиты. А вы мне язвы. сказали, что и листья выкрашиваются, так все, -все. Да. И корень. Да, да. На а -а -а. самом деле, на самом деле в каштане можно использовать mm -hmm. все. Если ко, ко мне обращаются пациенты и вот патология с нижними конечностями, мы видим застойные явления, мы видим патологию вен то даже если, например, в зимнее время ко мне пациент обращается и нету ни листьев, ни плодов каштанов, mm -hmm. то есть я просто рекомендую мелкие веточки срезать, счищать э, кору и отваривать и использовать в качестве примочек ванночек. То есть будет эффект. В отношении внутреннего приема я э, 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 использую в основном э, только цветы. квиты да? Да, только цветы. Какие снастойники роботы? Да, я делаю настойки, но комбинированные. То есть, mm -hmm. кроме, кроме цветов, то есть, это основной, э, скажем, продукт, который используется для патологии. Еще раз повторю: э, головные боли, э, мигрени подобные, это расширение вен, и это геморрой. То есть, mm -hmm. э, при геморрое происходит расширение э, вен э, нижнего таза. Малого таза. Вот, и в связи с этим вот, возникает такая проблема. Э -э, каштаны можно использовать в качестве сидячих ван. Э -э, вы можете делать э -э, эти настои вот, угу. из э -э, данных э, плодов каштанов, из листьев, э -э, скажем так, околоплодников. Мілких віточок зараз наближається такі, і вже розпочався насправді ще в початку вересня, якісь незрозумілі віруси, діти досить часто хворіють. От напрямку боротьби там страхіїтами, алерангітами можна використовувати якісь настоянки, там, відвар з листя, якщо його там засушити, або квітів. Чи в принципі це ну, ніяким чином не допоможе? Ну ми про тому, що даже банальне подсолнечне масло, якщо даже закапувати дітям з утра, в нос, mm -hmm. то это уже будет э, большая помощь. Для э, профилактики именно вирусных инфекций достаточно повесить свежего чесночка, э, продетые через ниточку на шею. То есть это хороший фитонцит, который будет оказывать ну, вот, свое действие в течение длительного времени. Но если вы хотите защитить слизистые, то нужно это делать. В отношении иммуностимуляторов э, какого-то общего там, посоветовать или эхиноцею. Или там какой-то комплексный продукт как такого такового универсального средства я не имею и в каждом случае индивидуально здесь у меня те или иные рекомендации поскольку например использовать иноцею пациентов с аутоиммунными процессами это весьма ну, проблематично, Небезпечно, это уси да, усиливает, это э, скажем, uh -huh. то, вас, то заболевание, которое было. А что до каштану? Каштан мае какие-то противопоказы тогда, застережения? Uh -huh. Такие досить серьезные, что в принципе, если uh в -huh. межах, то все нормально. Ну, это, скажем, заболевание типа гемофилии, то есть увеличенное, uh -huh. увеличенная, то есть трудная сворачиваемость uh -huh. крови. А, несказдать ей сгущиваться. Да, да голови, то, то есть если <плес> она, если не нужно ее сгущивать, то используя каштан, вы можете усиливать ну, так, по травам, по каштану, если есть вопросы, еще хотелось бы вас почути 223 09 Ну В отношении Прошу. каштана еще раз я хочу подчеркнуть, что, например, вот эти каштанчики, вы можете, и настоятельно рекомендую пациентами, которые страдают геморроем, вы можете даже пошить подушечку, которую прошить эти плоды каштана. И просто вот... На, на стульчик положить mm. и просто сидеть и даже ничего не принимать ничего не пить и вы увидите эффект. Resultant? Если вы э, страдаете э, варикозным расширением вен, вы можете собрать эти каштанчики, э, сделать маленький такой простыночку или матрасик прошить, ну че, две, две две простынки между ними каштанчики вот красиво уложить и просто оборачивать ногу на ночь. То есть вы тоже увидите э, хорошие. А вообще я дезал, что с каштана можно мед. Роблять. Ну, на самом Риско, деле, э, вы, вы абсолютно правы, потому что каштан э, – это один из серьезных медоносов. И, э, ну, пчелы очень любят это, это дело. Любят? Да. Желтки любят каштаны? Конечно. Ну и правильно. И чему их не любить? Истеки корыстных властивостей. А у нас идет звонивач, вы в эфире. Добрый день. Добрый день. Э, подскажите, пожалуйста, корень колгана можно использовать при заболевании артрита, артрода суставов? Я вот отдыхала при Карпачик, привезла его. Так, Диак, мы ему дали еще несколько одиноких примам, чекаем. А, можно, можно, но я, скажем, есть более эффективные, ну как, как по моему мнению, более эффективные средства, скажем, это, например, тот же корень девесила, сабельника, окопника. То есть, ну колган, он больше использую я для других целей. Он хороший антисептик, он хорошее противомикробное средство. Я использую его для полосканий, для ингаляционных. То есть я делаю препараты с колганом для опрыскивания полости рта. То есть великолепное действие. Вот. Он хорошо работает на При желудочно кишечных заболеваниях. То есть вот в этом плане. Но это опять же, это мое мнение, мои наблюдения. В отношении суставов, к у меня просто нет таких наблюдений, такого опыта, хотя Колгана достаточно. И спасибо за подсказку, я попробую ваши вашей. Попробуйте, да? Да, потому что на самом деле, ведь я не все знаю, и многие вещи мне просто люди подсказывают. Так, насчет этого звонима, прошу вы в эфире. Вы в эфире. Алло. Вы в эфире, говори. Судя, у меня такие запитания. У меня у супруги сильное варикозное расширение венча, как оно правильно называется, я не знаю. Вот настойка с каштаном, она на спирту настаивает и натирает. Это правильно, или нет? Да. А, Дякую. В отношении натирать и самому делать настойку, я вам могу сказать, что да. Ну, у меня несколько, знаете, для внутреннего приема, Я м, несколько з большим ну скептицизмом даю рекомендації лучше пользоваться, э, готовыми готовими э, продуктами. Ви мені знаєте, що ну якраз додачу до цього на основі... каштан, маючи стільки каштану в столиці, що й символ. Ну ми зараз не будемо говорити да, про да, проблеми да, з каштанами, да, які були. Да. Так, я найти темперам да, до да, свиры, да, але это да, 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 не да. скажите в великие фармацевтические компании вы використ... без насветки, вы курстовочкаштан? Конечно. Но вот ну, с те те партнеры, с которыми я работаю, есть они заготавливают там порядка 50 тонн каштанов вот, за сезон. То есть и да, наши фармацевтические компании не только наши, ну, это так, экспортный товар, ага. то есть он идет на экспорт из Украины, да, причем в очень больших объемах. Такі, такі маленькі каштанчики, я зробити стільки дива із здоров'я. Ще й гармонізує простір. Я от, до речі, такий факт, що е, дами, як ви зазначили, кладуть собі під ліжку, я таке не чула ніколи. Конечно, звісно. Є така прикмета, якому зараз вигадали. Якщо впав каштан, підніміть його, тому що саме він принесе вам щастя. <серказ> <серказ> так, у нас є додзвонювач і в ефірі, прошу. Алло. — Добрий день, говоріть. Добрый день. А скажите, пожалуйста, есть такие травки, мы на данный час человек на гемодиализе, чтобы mm -hmm. для чутливости почек, чтобы просто mm -hmm. держать ему почки. Гемодиализе, ну, фильтрационная... Да, это уже, да, история. Это, это сложная история, да. и, и... я вряд ли вам смогу сказать что-то больше, чем спарыш. То есть в эти, в эти вещи лучше не лезть. То есть здесь уже, если человек находится на гемодиализе. Ну есть подмарейник настоящий, это одно из средств, которое ну хорошо оказывает действие на, на на клубочки, на восстанавливает почечные клубочки в сочетании с солодкой. Но опять же, это должно быть настолько индивидуальный подход, что ну, вот просто из студии я не могу вылечить э, с помощью травы данное Ну тем паче цены, не... это це уже на проволоке лежали за с ускладнениями достаточно серьезными. Ну, в отношении вот каштанов, вы говорили о том, что, да, действительно, в южных странах есть каштан, который действительно съедобный. А этот каштан, он несъедобный. Ну, чтобы разуме, не было, думаю, не было ни не у кого смажьте, э, желания пожарить и кушать не его. Ну, вот, например, даже э, наш вид каштана, он в переводе с латыни означает э, конский дуб. Дуб, да? Да, конский дуб. И ну, в старину даже использовали порошок из плодов каштана для того, чтобы ловить рыбу ну, браконьерским способом, то есть он mm -hmm. даже ну, токсичным действием обладал. И даже если его съесть, то есть там можно получить тяжелое отравление. Так, у нас вычеркивается шанс, але я дозвоню мы вас слухаем переходом в третий группу. Добрый день, Кажите. я хочу запитать, как при, приймать э, каштан при головных болях. И вот у меня стохондроз в спине очень болит, может ли я что-то? Так, зрозуміло, зрозуміло. Даже если вы будете, э, возьмете под матрац, положите, вы, вы, вы положите сплошняком каштан, это, я думаю, что польза будет. Даже не без приема вовнутрь его. А в отношении головных болей, э, опять же, головные боли связаны очень с остеохондрозом. Это можно у вас все повязано. Да, это конечно, так? это все, все очень даже связано. И для, для приема вовнутрь я, опять же, рекомендую использовать цветы каштана, которые, как правило, вы берете, набиваете баночку, там, пол-литровую или литровую, и заливаете там 40 спиртом или водкой, вот, и настаиваете две недели, и принимаете по 25 капель три раза в день. Угу. Опять же, это вот такой самый простой рецепт, который, в принципе, он народный и очень многие им пользуются. В отношении вот, коры, плодов, это только местное применение или то применение, о котором мы говорили. То есть и, и держите в руках, кладете в карманы, кладете под подушки, кладете под матрацы и кладете э, на стул э, под пятую точку. Ну и в нашей разговора, я думаю, что логично было бы заспевать про каштан. Та, да. ні. а бачите, вже хотіли це робити так да, конечно, приємно. Да. Хотіли ну я до того хотіла підсумувати, що насправді про каштани не тільки варто співати, їх треба ще використовувати досить потужно в медицині. Чим в принципі я так розумію займаєтеся? Так, звісно, використовуйте конечно. досить часто, і я так розумію, що і допомагає ще. Да, я ну, широко використовую принаймні... каштан да. і дуже люблю це растіння. Ну, вот, кроме того, что оно красиво эстетически, э, листья красивые, <связывая> и плоды, ну, мне тоже очень нравится держать в руках э, и то есть, ну, приносит свою пользу. Так, будемо завершувати, бо мій да. каштанчик, який впав, один треба, він вже проситься, щоб його підняли. Ну і насправді час в це, якщо говорити серйозно. Вам дякую завжди, що приходите з Спасибо. добрими емоціями і консультуєте. І дякую, що завжди бо бувають лікарі, фітотерапевти, зокрема, говорять: ой, та все використовувати, самі там робіть. А мені дуже приємно, що ви досить часто кажете: ані стоп. Ну, щоб люди самі цього не робили. не наврія. Не так, навреді. це головне, правда, Лучше, не так. зашкодити. Тому а -а -а. я вас завжди рада бачити, обов'язково побачимося. Вам нагадаю, що сьогодні. Гостем другого блоку був Євген Сонішев, лікар народної традиційної медицини Київського міського центру здоров'я. Ми переходимо до третього блоку після реклами для всіх вас. Корисні поради не примикайте.